своих атлетов. Впервые старт масштабного полумарафона будет дан в нашем городе Тамбове. И согласитесь, это очень круто. Проект проводится уже четвертый раз и полюбился тысячам участников по всей нашей стране, по всей России. 3 года назад за звание беговой столицы России боролись 10 городов. В 2018 году география этого проекта выросла до 15 субъектов России. В 2019 году с нами уже 19 городов-участников. И сегодня бежит вся Россия. 85 городов стартуют в одно время, вне зависимости от часового пояса. Друзья, давайте немного ознаменуем это событие вашими аплодисментами. Сразу хотелось бы отметить, что именно сегодня мы вместе с вами творим историю и будем устанавливать рекорд Гиннесса. Совсем скоро атлеты каждого города одновременно пересекут стартовый створ и выйдут на дистанции 1520 метров. 5, 10 километров и 21 километр. Полумарафон. Друзья, а пока у нас остается время до первого старта, я расскажу о нашей фан-зоне. По любым вопросам относительно нашего забега вы можете обратиться на стойку информации, которая находится по правую руку от меня, рядом со сценой на площади музыки. Переодетые все дистанции. Доброе утро, Тамбов. Ваш забег индивидуальный и самый главный яркий. Через несколько минут состоится официальное открытие проекта, разминка и, конечно же, всероссийский старт, которого мы так долго ждали. Напоминаю, что он будет одновременно происходить по всей нашей стране и войдет в книгу рекордов Гиннесса. Oh, yeah, going... Также хотел бы обратить внимание, что необходимо соблюдать дистанцию 1,5 метра в масочный режим. Это нужно для вашей безопасности. Буквально через несколько минут будет дан первый старт. Это дистанция 1520 метров. Я думаю, все вы видели линию старта, именно там он будет происходить. Обязательно нужно будет поддерживать всех, кто будет участвовать. Девушка. Where are you going? Where am I going? I'm going to the riverside. Why are you going to the riverside? It's so cold and it's early in the morning. Why aren't you just sleeping like every normal person? And how do you call this whole thing? The whole one? You came here for something and you don't even know what it is? It's, you are a volunteer to support the people who are running for the marathon. You're supposed to motivate them to keep running even though they ran out of all the energy that they can ever have. Yeah, you can also tell them to give up. It's okay to give up. If you feel like it's too much, it's okay to give up. Just come here. Just come here and stand with me. Don't run anymore. That's also fine. Come on! This one is already dead. Yo! Guys, there are so many. Wait, these ones will come back on it. Yeah.
What is going on? These ones are wearing blue. I'm also confused, like, what is going on here? No, but one is happening. Oh, this is 5 kilometers. But then where's the Indian guy? No, that's the running team. People are running fast. Oh! Woo! First lady! Damn, my hectic. Ah! It seems like the whole Tambov is running, guys. I don't know. Давай, давай! It seems like the whole Tambov is running, guys. I see these people. You guys. This Namibia's population, my dear, I'm seeing here. Yo, oh, guys. Давай. Yeah, no. I'm just saying it with them. Watch it, dance it. Wow. How many people are running? Let's go. Давай. Running? Let's go. Woo!
Really? Even whenever there are competitions for skiing, he participates. Where is he?
I think he's coming. Yeah, he has. Like, just but he didn't come back. Not yet. Woo! He punched. He died. He died? No, he make it, I know. Even the desert been. Yeah, it's good. That way, that way, that way! Power, let's go! So this thing is Corona most for me. Let's go! Yes, you're welcome. Let's go. Woo! Let's go. Let's go. Where are the Lanta guys? They're done. Lanta is good. Yeah, Lanta. Woo! Lanta is like number one, bro. Let's go. Let's go. Let's go. Woo! Let's go. Maladet. Which job is tiring, hey? Which group is this? Hybrid already passed. No, let's go with Maladet. Maladet! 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 Let's go, let's go! With the bike. What's up? Good job, goddamn! Maladet! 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 Woo! The five! So that guy's checking that side. Right? Maybe. Yeah. Второе место. Евгения Чеботарева. Также бурные аплодисменты. Давай, дистанция 5 километров. Абсолют. Награждается Марина Скороглядова. Бурные аплодисменты. Тот случай, когда я сделал правильные вложения не только в акции банка Тинькофф, но и, собственно, во вторую половину, которая живет со мной, друзья. Еще раз аплодисменты. И будем пользоваться служебным положением. И продолжаем. За второе место награждается Елена Барыгина. Давайте ее приветствовать так же громко. Елена Барыгина приближается к нам для того, чтобы занять свое почетное второе место на этом пьедестале. Первое место получает Марина Скороглядова. Можно и тоже поаплодировать, она будет не против, даже несмотря на то, что она к нам не присоединилась. Но в любом случае награды обязательно найдут своих героев. Бурные аплодисменты тем, кто сейчас на пьедестале. А мы продолжаем. Движемся далее. You should take a picture with your dad. Then you go post on your Instagram canal, you know, I did society thing. People are done already. I wanted to do this moment. Еще раз этому участнику нашего забега. Я думаю, здесь отдельно погромче можно поаплодировать
честь праздника. Как говорят все ребята, никто кроме нас. Второе место занимает Дмитрий Емелин. Дистанция 5 километров, возраст от 18 до 34 лет.